Друзі, вітаю всіх хто дивиться, хто долучається до нас до нашого ефіру. Ми знаходимося на 15-річчя реабілітаційних центрів юанецьких християн. І сьогодні ми говоримо про те, що віра зробила в житті людей, які прийшли до Бога, прийшли до віри. які почали одного разу, перший раз відкрили взагалі святе письмо, і це вплинуло на їхнє життя. І одну з історій, яку хотів би, щоб ви почули, нам розкаже наша гостя. Представтесь, будь ласка. Завуть мене Вікторія Савкова. Sorry, що сталося в вашому Ще житті? Як, як ви прийшли до Бога, що було як е, ви попали в залежність? да, Я була залежна, наркозалежна, більше 25 років. Как я потрапила в эту зависимость? Ну, начиналось все, конечно, наверное, как у всіх. Ну, в першу чергу це було. любопытство и какой-то такой вот интерес есть здоровый. Я узнала о своем муже, что он зависим от наркотика. Сначала он скрывал это первое время. Ну, и было такое побуждение. Мы не воспринимали это серьезно как что-то такое страшное или болезнь. Просто, ну, так вот как бы надо попробовать и такой ну, интересный, здоровый. И с мужем э, решила, решили бороться, избавиться от этого. Не понимали, насколько это все серьезно. И закончилось это тем, что мы оба уже попали в такую зависимость, с которой справиться сами не могли. Обраща... Обращались, да, к врачам обращались. Ну, все вот такие известные. Ну, специальные медицинские учреждения ездили и в Беларуси, и кругом по Советскому Союзу. Там все, что было на то время доступно, все было перепробовано. Только -то медицина, можно сказать, без силы справитесь. ну, да, скорее всего, что без сила. Ну, какую-то там ломку физическую мы не могли снять. Но на какое-то время можно было остановиться, но это все опять возвращалось. И, ну, мы так понимали, что своими силами и с помощью врачей с этим справиться невозможно. И вот я узнали но ну, муж мой умер от передозировки, уже его не было после его смерти. Ну, даже смерть близких вас не зупиняла. Нет, не зупиняла. После этого я еще кололась. Ну, конечно, желание было избавиться, но просто я понимала, что это такая неравная борьба, как бы. Ну, и я вот уже начала встречать таких людей, на моем пути стали встречаться такие люди, которые избавились, уже они ходили в церковь, узнали Бога. Вот. Я видела, как поменялась их жизнь, как они меняются сами, и что Бог сделал в их жизни, просто даже не верилась. Казалось бы, такие люди уже, ну, конченые, как их называли, безнадежная, уже не было тоже никакой цели, как и у меня в жизни, кроме одной, там, найти эту дозу. И как они поменялись, и как жизнь их поменялась. И я видела, что это все искренне, и они хотят помочь другим людям. Меня пригласили один раз, другой раз, потом я попала на центр, тоже прошла этот центр, все больше стала узнавать и Бога читать Слово. Но путь мой тоже не был таким быстрым, коротким. У меня это все было растянуто на такие довольно долгие годы. Как-то я все не решалась полностью порвать с этим всем. Грех не хотел отпускать, скажем так. Но... вы ведьчула, что вы уже вели. ведь чула свободу эту. Ну, когда больше стала э, общаться с такими людьми, верующими, чаще ходить в церковь, чаще э, читать Библию, все, э, начало открываться как-то это все по-другому, вот, э, слово, и действительно доверилась полностью, доверилась Богу и поняла, что я сама никто и ничто и никто мне больше не поможет. Э, и, ну, Приняла такое решение быть с Богом навсегда, приняла крещение. Не скажу, что стало все как бы просто. Посыпались тоже такие испытания, поставили серьезный диагноз, онкологию. Все, Но как ну как-то по ну по-другому уже. Я чувствовала, что я не одна, чувствовала поддержку, что у меня есть и защитник такой Бог. Я ему благодарна за то, что он меня так долго ждал и спас, вот. и люди, и церковь, и все поддержали. Я понимала, что я не одна, потому что если бы я была одна, то ничего бы не получилось у меня, так вот. У наших зрителей сейчас возникает вопрос. 25 лет в зависимости, а сколько лет вы уже виноваты в Сколько лет? 15 лет. 15 лет? Я, да, да, я -за Почему вы заразаимаешь сейчас? Я, ну, я вообще на пенсию уже такой возраст, почтенный, скажем так. Не знаю, пока еще хочу служить Богу и помогать таким людям спасти. Я очень надеюсь, что мое такое вот короткое это свидетельство может кого-то остановит или задумается, хотя бы даже вот взять молодежь. Сейчас такие вот эти всякие синтетические новые наркотики появляются. Да, умрают, просто Очень умрают. страшно и больно смотреть. Да, на глазах даже взять, в частности, вот ну, рядом, которых я так вижу, во дворе видела, сколько людей поумирало, и все, и куда они идут, эти люди. Очень хочется помогать таким людям и спасать. И... Так, да, я думаю, що ваше свідоцтво якраз допоможе багатьом, хто буде дивитися Очень на те надію, тому що 25 п'ять років да. бути залежним залежними і... бути залежними. Всі витікаючі Т... последствия сюди ті болячки, да, тюрьми і так далі. Да, это Все била нашим глядачам хочу сказати. Скільки років ви не були б залежності, яка це залежність не була? Я хочу вам сказати, що дійсно ця історія, яку розповіла нам сестра, говорить про те, що Бог сильний торкнутися вас і сказати, будьте вільні. Тому звертайтесь до Ісуса Христа, він вчора, сьогодні і по віки той самий. Це свідчення якраз було для, для вас, для того, щоб ви повірили, що Бог може це робити, робить і особисто зробить для вас. На все добре, до зустрічі.